Всем привет, дорогие друзья! У меня такая новость, очень же прикольная есть. Лепите лайк, заходим в наш Google Chrome. Я вам расскажу, что это будет за новость. Вы будете знать дорогие друзья. Лайк ставьте и, дорогие друзья, подписывайтесь на канал. Да-да, дорогие друзья. Вам эта новость понравится, дорогие друзья. Лайков первый сайт заходим и тогда дальше. лайк ставьте, дорогие друзья. Ну, так, так дорогие Друзья, пользователи iPhone смогут принести на смартфон с Galaxy раскрыть еще один раз, секрет прошивки One UI 8.5. Так, дорогие друзья, в саме появились информации опять еще одной пользователей дорогие друзья, которые будет доступна на смартфонах э, Samsung с выходом прошивки вануй 8 и 5, тестирование которой, как недавно, стало известно, стартует в конце ноября. Стартует, дорогие друзья, чтоб вы знали, дорогие друзья. Но э, что известно о, о программном коде ваняй 8 и крапка 5 обнаружена строка, которая указывает на реализацию возможности переноса виртуальной SIM-карты с iPhone на смартфоне Galaxy. Ранее такая возможность была доступна только между Android-смартфоном и, но теперь и пользователи iOS, iOS могут перенести свою iSIM, причем без учета оп оператора мобильной связи будет иметь. Но э функция появится при первом запуске смартфона с 7 SIM 5. Э, система предположит о, о, в, выбрать пункт «Переносить системы с iPhone». Очевидно, этот процесс будет сделан максимально простым и интуитивно понятным. Что сделает переход к, к системе iOS на Android менее дискомфортным. Да, дорогие друзья, я рассказал, что... Эх, вы можете знать, дорогие друзья, что пользователи iPhone, если у вас есть iPhone, при прийти, э 7 смартфон Galaxy раскрыть еще один э секрет пушилки. Э В него и 8, дорогие друзья. Ну, дорогие... Друзья, обшивки, OneMai 8, .5 может перенести данные. 7 карты или что, дорогие, в семье появились, я уже говорил, что еще одной полезной опции, которая будет доступна на смартфонах Samsung. С выходом прошивки OneMai 8, как будет весна, что, дорогие друзья, такие же неплохие э, новости. Я для вас рассказал в сегодняшнем видео. Видео, ставьте лайка. Э, видео, но... Дорогие друзья, тестирование, которое как недавно стало известно, стартует на ну, конце ноября. если вы будете знать, дорогие друзья, если вам, и, и вам это новость будет полезно, будете вы знать, что это неплохо, дорогие друзья. Но в программном коде One UI 8.5, то э, программный код прошивки One UI 8.5, будете знать, что обнаружена строка, которая указывает на реализацию возможности приноса виртуальной sim карты что-то приноса с iPhone Galaxy, и sim карт только можете, но ранее прошивки. Такая возможность была доступна только между Android и, ну, и на Android, но теперь появились на iPhone iOS э, прошивки. Android прошивка была и iOS прошивка смогут принести свои сим, причем без учета оператора мобильной связи, но и в прошивке в Android, в э, Android процент, системы, э, процент iOS, но прошивки хочу сказать так, 8 и 5 в 8 и 5 но, дорогие друзья, прошивки, система предположит выбрать пункт переноса систем очевидно, но этот процесс будет сделан максимально простым и интуитивно понятным, что делает переход с экосистемы iOS а на Android менее дискомфортным. Ладно, несколько, не, не исключительно, что будет такую же опцию реализируют у других а Android смартфон Ладно, дорогие друзья, если будете поделать новостью дорогие друзья, можете... Ставьте лайки, дорогие друзья, и э, дорогие подписывайтесь на YouTube канал. Вам эта новость понравится, дорогие друзья, можете вы знать, что пользователи только iPhone смогут провести сим на смартфоне Galaxy rs еще один э, с, с такой Вот, мы 5 вам это понравится, новые дорогие друзья, надеюсь, вы влепите. Лайка, like, дорогие друзья, и, дорогие бочки, вы рассказывали, вы все поняли, дорогие друзья, да что такие же функции э, в э, 8 крокопиай, но э, прошивка это вам дается Samsung Galaxy и на iPhone, iOS, и Android какой-то 15 версии, но ну, 14-15 версии, ну, 16, ну, как, как iOS 18, ну, 9, ну, это не говорится, это вот, 6 iOS, ну, вам все понравится, такие вот новости, я вам рассказал, дорогие, лепите лайка и... Дорогие друзья, больше не буду рассказывать, данное видео вам что понравится, и э, неплохо, дорогие друзья, су, э, дорогие друзья, лайк столько ставьте, и дорогие друзья, больше не буду рассказывать, все поняли, крутые вещи, вот как же пользователи смогут перенести этим СМ на смартфоны Galaxy, если у вас есть, и iPhone, если у вас iPhone, если новость очень понравится, и все, всем карты, воняет, перешивки, ладно. Лепите лайка только, дорогие друзья, и э, струкатку, в которой все будет каждый все карты на смартфоны Galaxy. Такая же возможность была, дорогие друзья. Android там что могут принести свою сим, причем без оперативной мобильной связи. Функция появится в первом запуске смартфона Vanilla 8.5. Ладно, принести сим карту больше процесс будет сделан, дорогие друзья, чтобы будет круто и весело, лайка лайк, и экосистема iOS на Android. Менее дискомфортно. Ладно, ладно, лепите лайка. И всем чао. Увидимся в новых видеороликах. Лайка и всем пока-пока. Чао, дорогие друзья. Лайка и чао.